Сьогодні часто можна почути, що так званий інститут сім'ї та шлюбу зустрічається з досить непростими викликами. Проблема подружньої зради, непорозуміння між чоловіком та дружиною, розлучення. Список продовжувати далі немає бажання. Сьогодні перед нами стоїть завдання з'ясувати, як можна вирішити ці проблеми і чи є на сторінках Біблії якісь поради з цього приводу. Ну а допоможе нам у цьому гість нашої програми християнський психолог Лідія Дмитрівна Найкурс. Доброго ранку. Відді, Доброго Перше запитання, яке би ми хотіли поставити, вам воно такого характеру: от, на ваш погляд, що чекає інститут сім'ї найближчим часом? Ну, з огляду там 10-20 років наступних. Ну, это вообще-то трудно так сказать, что ожидает. Но, по крайней мере, так, как идет сейчас дело, то ничего хорошего. Потому что, если сегодня радуют люди себя тем, что у нас уменьшились разводы угу. до 50%, не учитываются те разводы, которые не регистрируют браки. Они разводятся в 94%. Угу. Значит, получается у нас около 70% разводов в Украине. Ничего, в да, очень печальная статистика. Институт брака в очень печальном состоянии. Ведь Людмина, а почему сегодня есть очень много организаций, которые защищают семью и шлюб? А почему такие так много разлучений сегодня? С чем это связано? Я думаю, что это связано, связано с тем, что люди не понимают сущности брака не знают целей брака, задачи брака. И а, потому что там, когда изучаются цели брака, там первая цель – бери на себя ответственность. Как угу. с одной стороны, так и с другой. А люди не хотят, они не привыкли брать ответственность. Они берут только одну сторону брака – получить удовольствие. Получил удовольствие, больше не получает – развод. Мне не подходит это. А что не подходит? Вот если разобраться, что не подходит, когда люди приходят раз, разводиться, они пишут – мы не сошлись с характерами, она угу, а угу. слишком много требует. У нее там меркантильные какие-то взгляды. А это значит, женщина требует какого-то ухода, какой-то отдачи, так, так. да, очень мало внимания уделяет. То есть, один другому не уступают, не ищут как бы помочь другому, а ищут только что-то взять. Вот ну, это и есть причина. Это означает, что всякие эти социальные службы, разные рекламы и так далее, они вообще не работают? Ну, а может быть, они работают, потому что они зарплату получают. Понятно, ну, <реш> что их выпускают. Да, а они че, работают. А как они впливают на тех, кто дивится? Я а, работаю с быть. семьями, которые разводятся, и mm -hmm. уже 46 лет. Я вижу, что они получают от этих всех вот созданных организаций. По сути дела, почти ничего. Потому что что я вижу, как надо было бы. И этого не вижу, чтобы оно делалось. Необходимо было бы провести работу с группами семей по районам, по улицам, угу. работать с молодежью, работать с подростками, Готова, и причем, доступ да, уже готовить заранее. Я вижу, если, например, маленькие девочки и мальчики, которых я еще называю маленькими, после 10 лет, и мы начинаем говорить о вопросах семьи с ними, как правильно вести себя, как, как, что нужно женщине знать будущее, что надо мужчине знать. Они с таким интересом это все слушают. А если бы это принято было все на государственном уровне? Мы с 10 лет, это, собственно, третий класс. Mm -hmm. Ну четвертого класса мы начинаем работать с подростками в отношении семей и учим их, что такое семья, вот это значит институт брака. Угу, угу. А если мы считаем институт брака это пособие по э, ребенку матери одиночки, это уже не знаю какой это факультет этого института который не защищает ничего, уже нечего защищать, у нас все разрушается больше. Зрозумело, треба превентивно методику да. для... лучше профилактику делать, сознание воспитывать у детей, подростков и молодежи до брака. Вот да. это очень дает большой результат. Вот еще такие запитания Дуже часто сегодня можно почути из людей э, такую фразу, что шлюпцы это тягар. И никто цветярно себе брать не хочет. Чему так я э, вражение выражение про институт семьи? Дело в том, что э, когда люди думают жениться, они себе представляют, что такое брак. И вот то, что я говорила, каждый видит брак со своей точки зрения, что он может там взять. И если 90% людей э, ждут от брака взять... И вдруг они попадают в брак, а у них там просят дать, uh -huh, они uh -huh. с этим не согласны, потому что вот с трех сторон, когда мы осветим брак, как как он функционирует, это собственно ты жертвуешь ради счастья другого, это первое правило счастливого брака, жертва ради счастья другого, это желание отдать и взять ответственность на себя, uh -huh. и третье это любовь, а любовь это люди понимают слово любовь так примитивно. Занимаются любовью, это у них одно, одно понятие только. А в принципе, любовь это глагол. Его надо переводить в глагол любить. Это значит всегда отвечать на вопрос: Что я могу сделать? А любить вот только Библия отвечает на вопрос: что же такое настоящая любовь. А там 16 глаголов. И каждый глагол ⁇ это ответственность на себя, прощение, жертва, когда человек не обращает внимания, может быть, меньше на себя, больше на другого. Но это делается с двух сторон. И это делают два, две личности, которые составляют брак, и они счастливы. А люди-то этого не, не хотят, чтобы жертвовать. Тому и когда... для них тягарей, да, и поэтому брак для них ⁇ это тяжесть. И зачем оно мне надо? И они быстренько расторгают брак и говорят, лучше не брать ответственности на себя. А, собственно, как они это делают? Они не регистрируют брак, и тогда каждый думает: ну вот, в любой момент, если мне стало что-то неудобно, я бросил и ушел. Mm -hmm. Вот das оттуда разумею. у нас и увеличиваются разводы. Так, а звездки походит концепция шлюбу. Вот кто е автором шлюбу? Что потребно, обязательно одруживаться? Я бы хотела перед этим сказать о том, как люди сегодня представляют брак. Вот как они понимают, что такое брак? Есть такие психологические ошибки, очень глубокие. Я коротко назову их, чтобы люди знали. Властно. Может быть, какая-то из ошибок поможет э, нашим зрителям избавиться от нее. Первая ошибка. Люди понимают, что это какой-то виток развития общества. То есть мы развивались до того, что теперь стали мужчина жить с женщиной. А раньше, например, можно было один мужчина, 15 женщин. Почему нет? Еще раньше, может быть, стаями жили. На веточках сидели. Вот такой, такая концепция брака. Что это что-то такое временное явление, которое поменяется, поменяется да, и взгляд на брак. И, да. поменяется. и, соответственно, появилась вторая ошибка. Следом брак это временное явление. И сегодня заключая даже регистрируя браки и даже венчаться идут люди и думают, что это в любой момент можно разойтись. А почему я должен мучиться? Даже некоторые психологи стоят на этой точке зрения. Зачем человеку мучиться? Ищите другую себе женщину или мужчину. Это вторая ошибка, угу. которая сегодня буквально э, срезает брак. Чуть малейшая какая-то неприятность в браке. Все. Не ты проблему кого единственное вы решение проблем оставь и уйди. И они так и делают, оставляют и уходят. И третья ошибка, что в браке не обязательно должен быть мужчина и женщина, то есть пол не имеет значения. Это третья большая ошибка. Ну, это буквально станем руками, тебе да. тенденция. Вот последние 80 лет, наверное, вот такой рост такого, таких браков. И многие сегодня государства, я вижу, что буквально быстро приходят к законодательствам, разрешая осуществлять браки между мужчиной и мужчиной, женщиной и женщиной. Даже удивительно не такие браки, а другое. Девушка в одной стране вышла замуж за свой ноутбук. Это да, и зарегистрирован абсурд, брак. Или э, в одной из стран, уже не буду называть, потому что стыдно, в одной из стран мужчина женился на кошке и а, официально зарегистрировали этот брак. То есть брак превращается в комедию. Кстати, это, да. И вот теперь интерьер. я могу ответить на ваш вопрос, а какие эти ошибки, почему это называется ошибкой. Потому что библейский взгляд это совсем это исправление всех ошибок. И вот первая ошибка первая откуда брак вот мы открываем Библию и читаем брак э, происходит из самого красивого места на земле из Едема. Там Господь установил вот этот брачный союз как ячейку общества, которая будет центром воспитания будущих поколений. Это было центром. Вот семья – это такое красивое общество, ячейка, это союз, завет, как хотите. Но э, автором этого, этого проекта большого является сам Господь, Творец неба и земли. И если такое высокое происхождение брака, соответственно дальше цель брака. Угу. И вот вторая ошибка уходит у нас, если мы принимаем библейскую концепцию. А вторая ошибка э, – Брак – это временное явление. А Бог говорит, вот такая была история одна, я хочу вспомнить о ней. Однажды Иисус Христос появился в пределах одной небольшой страны. Его сразу окружили множество мужчин, у которых был очень важный вопрос, настолько важный, что они с нетерпением хотели его задать Иисусу. Женщин там не было, детей там не было, там только были одни мужчины. И вот они задают этот вопрос. Это Евангелие от Матфея, 19 глава. «Последовало за ним много людей, и он исцелял, и приступили к нему». Вот теперь вот эти группа мужчин – фарисеи и ученики были это они говорили ему, по всякой ли причине позволительно человеку разводиться с женой. Вот этот главный вопрос, вот та ситуация, которую описывает э, евангелист. Он говорит, что мужчинах очень интересовал вопрос, всех мужчин, как развести с женой, помоги найти причину. Мы видим, что эта проблема была у всех актуальна. Да, да. Как только человек попадает в ситуацию греха, у него появляется первое, что это как разрушить семью. Ему надоедает старая жена, он хочет новую. И вот он теперь просит Иисуса. Христа, мужчины эти все, на, помоги найти причину. Есть причина, чтобы развести жену. И вот тут Иисус Христос все три концепции брака освещает им. И первое, что он говорит в четвертом стихе, «Не читали ли вы, что сотворивший начали мужчину и женщину?» То есть автором брака является сам Бог. Христос Дро Роберт Сразу, Тезолок, мгновенно он говорит. И причем тот, кто читает… Библию, тот об этом знает. Поэтому он обращается к ним, как к верующим людям, и говорят, вы Библию читаете? Вот что там написано? Сотворивший мужчину и женщину. Значит, первая ошибка у нас уходит, когда мы принимаем вот этот взгляд Иисуса Христа. Брак был сотворен Богом. Шлюпцы не просто и да. результат какого-то чергового витка, как да, вы оказалось, да. И вторая, он тут же говорит, мужчину и женщину сотворил, но никак не в другом порядке чего-то. Мужчину и женщину. А вот вторая ошибка, она излагается в шестом стихе. Итак, они уже не двое, но одна плоть. Итак, что Бог сочетал, того человек да не разлучает. Это не дается права ни юристу, ни судье, ни прокурору давать право на разводы, на разбивать mm -hmm. вот этот э, сильный союз, завет, свидетелем которого является сам автор брака. Mm -hmm. Ну, мы живем в такое время, что иногда неизбежно это появляется досить чётко однозначно говорится. А потому периода. что Христос продолжает. Они же не успокоились эти мужики все, uh -huh. которые окружали Христа. Они не успокоились. Они все начали дальше этот вопрос. А Моисей это разрешил разводиться. Uh -huh. Uh -huh. И вот тут-то мы и приходим к тому самому главному э, в той причине, почему разводятся семьи. И это, это для меня это было в некоторой степени откровением таким, когда я читала вот эти стихи э, с точки зрения сегодняшнего положения. Семей. Вот посмотрите, они говорят им, значит, а вот Моисей дал разводные письма, разрешил разводиться. Тогда Христос им говорит, Моисей по жестокосердию вашему позволил вам разводиться с женами вашими. А сначала не было так. То есть разводы это не план Божий. Зажали, не иснувало, так? Нет, не было. В связи с грехом и жестокосердием. Чем больше человек жестокосерден, собственно, это упрямство, нежелание изменяться, нежелание взять ответственность на себя, нежелание отдать. А желание только взять, эгоизм, деспотичность, вот это слово жестокосердие, все это да, вбирает. Все эти И когда мы смотрим на такого человека, которого Христос одним словом назвал жестокосердный, естественно, это приводит к разводам, распадам, к жестокому поведению отношений друг к другу. Но я хочу просто заметить, что жестокосердными могут быть не только мужчины, потому что они сейчас слушают, думают, ага, а Шеп, у меня нас. жена, да, еще хуже меня. Вполне может быть, потому что это человек жестокосердный. Может быть, таким и мужчина, а может быть, и женщина. Дякую. И между прочим, 70% разводов по инициативе жен. Жощі угу. цікаво, сьогодні. дякую. Дорогі друзі, хочу нагадати вам: ви дивитеся програму ранок надії. Сьогодні тема нашої розмови стосується богополуччя сім'ї: як зберегти сімейні взаємовідносини теплими і на довгі роки. Якщо у вас є запитання з приводу теми, якою яку ми сьогодні обговорюємо, будь ласка, надсилайте їх на ту адресу, яку зараз бачите на своїх екранах або ж телефонуйте за вказаними номерами телефонів. Дякую. Чому дякую? Шлюбу потрібно реєструвати зараз. Сьогодні багато молоді говорять, що шлюби звершуються на на небесах, і не потрібно нам обов'язково підпис. Ну мені здається, що тут не тільки про підписи йде мова, а й вінчення. Ну це все ж якби ну, так. формальні якісь речі. Так, хоч це хоч вінчення в церкві, це формальна річ в церкві, розпис в ЗАГСу – Це теж формальна річ в ЗАГСу. Чому потрібно шлюб реєструвати офіційно? Чому якось це впливає это... на сімейні відносини? Mm -hmm. Конечно, діло в тому, що то, що ви сказали, це вот дуже правильне вираження. Браки заключаються на небісах. Uh -huh. Так вот, если они на небесах, значит там Бог участвует. И вот только книга пророка Малахии открывает нам, как Господь это делает. И он говорит, он отвечает во второй главе, в 14 стихе, что я был свидетелем между тобой и твоей женой, когда ты заключал с ней завет. А сейчас ты с ней разводишься, а я ненавижу развод. Вот как написано это в Старом Завете, мы читаем. И поэтому, отвечая на этот вопрос, я могу сказать, что Бог определил для грешной земли еще один, одну подпорку брака. Это то, о чем вы говорите, юридическая защита брака. Обязательно какая-то штампик какой-то или там документик. Угу, обязательно. Угу. Почему? Потому что для грешного человека вот важна бумажка. Без бумажки ты букашка. Значит, у тебя должна быть бумажка. На грешной земле мы должны иметь защиту такую. А вообще, по идее, Господь в первую пару сочетал, благословил и сказал, вот вы теперь семья, счастливая семья. То есть благословение, вот как они совершаются на небесах. Благословение от автора брака благословение для будущих поколений и живите себе счастливо, исполняя правила. Отдавай. Но эти благословения, они, мушуют, они могут, пройти только по через священника, который их венчает, или они могут просто двое стать себе, так, Господи, вот хочем... семья, так. Так. Вот такой вопрос у меня в моей книге был. И вот эта книга отвечает на эти вопросы. Непростое состояние, которое продается в наших книжных центрах. И там вот этот вопрос молодежи очень часто задает: Зачем нам венчаться? Мы достаточно, может быть, расписаться. Ви навіть спрашиваете, а за чим розписуватися? Mm -hmm. mm -hmm. Можна просто собі в місті жити і всі, і так многі розуміють, етанісходяща э, лінія по в отношении качества брака. раз дякую, Люді Дмитрівна, за такі цікаві відповіді. Дуже цікава розмова. Була. Дякую вам дуже ну що ж, друзі, господь як автор шлюбу задумав, щоб цей союз був довговічним та міцним. Чоловіки та дружини сьогодні можуть знайти для себе достатньо порад та підтримки для того, аби гарні мрії стали реальністю. Я думаю, що сьогодні варто помолитися про те, аби справді Бог допомагав, тому що знаю, ви перерахували чудові книги сам, не раз читав ці книги, але розумію, що другий раз не вистачає сили для того, щоб все це втілити в життя. Давайте помолимося, щоб Бог давав і бажання берегти сімейні взаємовідносини і сили, щоб все ці поради добрі, які сьогодні лунали із ваших пост, ми могли втілювати в життя. Я запрошую вас помолитися. Милосердный Отец наш Небесный, мы так благодарны тебе за данную тему, которую ты сегодня разъясняешь нам на страницах священного Писания. Ты создал брак. Как прекрасное творение твое. Ты являешься автором брака, который должен принести людям счастье. И мы видим на этой грешной земле, как много несчастных семей, которые не понимают, как выйти из этого состояния. И мы просим Тебя, Господи, благослови каждую семью наших слушателей, наших зрителей. Благослови, чтобы эти семьи почувствовали, что они могут изменить что-то в своих семьях, чтобы принести друг другу радость и счастье. Помоги, чтобы у них возникло это желание. Благослови глав семей, отцов наших, благослови мужей и жен, чтобы они почувствовали Твое прикосновение к сердцу и принесли радость друг другу. Во имя Иисуса Христа. Аминь. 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 Лидия Дмитриевна, щиро дякую вам за такую корисную разговор сегодня. Ну що ж, друзі, ми дуже віримо, що сьогоднішня розмова дійсно торкнулася ваших сердець. І Якщо в вашій сім'ї зараз є проблеми, пам'ятайте, що тільки Господь може їх вирішити, і ваше бажання зберегти вашу сім'ю. Ми бажаємо, щоб сьогоднішній день він був особливо щасливим для ваших сімейних взаємовідносин. На цьому наша програма підійшла до свого завершення. Ми чекаємо на вас завтра. о цій самій порі на програмі. Ранок надії. До побачення. До побачення.